Близько двох тисяч чоловік відкликнулись до нас. Да, і ну, скажу так, підтримка від людей колосальна. З такою підтримкою можна йти е, воювати. І, в принципі, я думаю, що не те, що бояться. Ну, підтримка тут однозначно від людей дуже висока. Сьогодні були дзвінки, дехто з людей сумнівається. Що ця допомога, яку вони виносили з своїх будинків? Що вона дойде до військових? Прошу, прошу, щоб всі не боялися. Бо якщо ну і йшли, ішли і захищали свою вітчизну свою державу. Треба йти і захищати оттуда. Нема чого тут сидіти, треба йти туди. Тобто тут спокійно. Ми тут живемо в мирі і злагоді поки що. І дай Бог, щоб воно до нас не дійшло, і треба там допомогти людям. От на сьогоднішній день вся підтримка повинна бути повинна йти туди, на, на схід. Дай Бог. Да. Как возникла идея? Возникла идея, потому что у нас взорвали наших три машины, БМП. Осталось, осталась разведка без колес. Ну, получилось так, что я попал в Белую церковь и э, пришел к э, подполковнику и сказал, дайте мне машину. Машину, понятно, что сказали ее нет, потому что уже все ушли машины на передовой. Которые могли ходить. Конечно, которые могли ходить. Ну, была машина аварийная крайней мере, мы его попросили и сказали, что мы его восстановим благодаря людям, которые нам помогают. Так и произошло. Люди помогли, мы купили все то, что надо, сделали ее, и она готова уже в бой. Спасибо людям, конечно, люди помогают не только с Белой Церкви, с области, то спасибо вам да, большое потому что нам рассказывали тут историю про колеса что там да, долго их что Есть, поездили. да были проблемы. и колесами. колеса просто заводы уже стоят не выпускают и проблема их было найти но мы нашли нормально своим ходом едете? не не мы его довозим до точки назначения а там уже едем своим ходом потому что своим ходом Колеса жалко. Ну, да, долго и, <с <с это... Жалко. И не так как долго, но просто жалко колеса, потому что сотрем за тысячу километров. Угу. А вообще вы кадровый офицер, да? Это ну как бы... я э, просто воюю, да и ну, все. А там кто я это уже пусть останется. Очень много приезжает сюда, я смотрю всяких э, депутатов, да, то есть которые вот нагнали прессы сюда, да, и как бы вот ну вот показывают. Вот вы можете ответить вот конкретно? как бы кто из депутатов вам помогал. <связать> <связать> Значит, фамилию назвать или имя? Просто фамилию и все. Значит, я назову имя просто. Это Ярослав, это Александр. Ну и Вадим еще помню. Это те люди, которые помогали. Мы обратились и они нам помогли. Скажите, вот эта вот платформа на джипе для чего? На джепе да. устанавливается пулемет. Устанавливается пулемет. Конечно. То есть, ну, как бы... ну, для того, чтобы оперативно работать, потому что с окна неудобно работать. Uh -huh. Когда еще не доехал, уже надо открыть огонь. Uh -huh. Люди несли все все, что могли. То есть начиная от одеял, подушек, заканчивая, конечно, продуктами питания. То есть понятно, что человек, если нет денег, он готов принести все, что у него дома есть, остается. Были последний. такие, к которым вы обращались, и они вам отказывали? Да. Есть такие? Да. да? Есть и такие, которые просто говорят, да-да, но вообще ничего. Это были годовые жители города или какие-то высокопоставленные? Да, да высокопоставленные. Да да, вещи, да, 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 да. Простые люди гораздо преданнее и понят, понятливее по поводу этого. То есть верить надо простым людям. Этим, которые там, это вообще я им не верю, веры нету им. Это удостоверилось. Машина готова, и одна, и вторая машина готова. Так что мы, и мы готовы ехать. Была единственная задержка только в, в автомобиле, немножко нам было доделать и все что мы в принципе в полной боевой готовности. Хотелось бы к ребятам побыстрее попасть уже, потому что уже скучаем. И взрывы эти, конечно, неуместны, но хотелось бы, чтобы они прекратились.